Озеленять Казахстан без показухи и очковтирательства. Как вырастить 2 миллиарда деревьев без посадочного материала? Не просто поехать и закупить где-нибудь там в России или где-нибудь там за границей эти сосны. Не факт, что она приживется. 85 тысяч гектаров леса до 2025 года. Миссия под угрозой. В работу озеленения Казахстана включились эксперты ПРООН. Мы вот в ближайшие 2 года мы должны заниматься именно развитием лесных питомников. Как получить первосортные саженцы в национальных лабораториях путем селекции создают суперстойкие деревья. Вторым этапом в данном системном подходе является создание семеноводческого центра. Поможет ли научный подход быстро и качественно восстановить и приумножить скромный лесной фонд Казахстана? Попробуем разобраться. Включайте экологику. Мы начинаем. Два года назад президент Токаев поручил высадить в Казахстане 2 миллиарда деревьев. Принципиальный дедлайн – 2025 год. Так, например, уже в недалеком зеленом будущем в стране закопают в землю 700 миллионов саженцев краснокнижного саксаула и более 600 миллионов сосен. Однако после недавних лесных пожаров на севере и востоке страны сгорело больше 40 тысяч гектаров. Объемы, возможно, пересмотрят. Нужно понимать, что леса в нашем регионе играют не только так называемую рекреационную роль, то есть место отдыха, место, как говорится, куда люди могут приехать, собрать грибы, ягоды и так далее, но они имеют и важную экологическую роль. Дело в том, что леса играют важнейшую роль в водном балансе. То есть исчезновение лесов автоматически приводит к проблемам с осадками на данной местности. А если мы посмотрим тенденции последних лет, то мы видим, что происходит глобальное потепление. Главное, чтобы к такому масштабному озеленению страны наши чиновники подошли, как отметил президент, без показухи и очковтирательства. Риски закопать миллиарды в землю, конечно, есть. По принципу «главное отчитаться», похоронить миллионы саженцев наши озеленители могут в 2 счета, офшорных чаще всего. Наиболее оптимальным было бы использовать семенной материал, характерный именно для нашей местности, а не просто завозить откуда-то сосну, ель и так далее. Почему? Потому что эти леса, они за тысячелетия адаптировались. Генетически это сообщество, оно приспособилось к именно вот нашим более сухим условиям. А соответственно, необходимо активизировать работу даже по сбору того же самого семенного материала в тех местах, которые есть, то есть Аракарагайский борг, то есть Боровской и так далее. То есть именно из этого материала. Не просто поехать и закупить где-нибудь там в России или где-нибудь там за границей эти сосны. Не факт, что она приживется. К процессу посадки деревьев, по мнению специалистов, нужно подходить, учитывая все климатические условия региона. Дело в том, что эти леса есть не что иное, как реликтовые леса более холодного влажного периода. То есть они остались на этих территориях в результате того, что остальные, значительная часть других лесов различного типа, сосновых, смешанных и так далее, погибла из-за засоления почвы. В принципе, сейчас еще это усугубляется тем, что вот как это все переживет. То есть понятно, что сосна может восстановиться, но проблема в том, что восстановиться она может только в наиболее оптимальных условиях. Качественных саженцев в Казахстане по-прежнему не хватает. Воспроизвести 2 миллиарда деревьев в течение ближайших 3 лет за счет собственного материала практически невозможно. Необходимо срочно расширяться. Мы вот в ближайшие 2 года мы должны заниматься именно развитием лесных питомников, чтобы получить посадочный материал в нужном объеме и количестве. Только тогда мы возможно, сможем посадить 2 миллиарда деревьев в течение 2 лет. А так, завоз из других стран, они, во-первых, не районированы, потом могут попасть чужеродные инвазивные виды, которые будут отражаться плохо на биоразнообразии Казахстана в целом.
А это своего рода дендроинкубатор. Здесь занимаются микроклонированием растений. Искусственное размножение деревьев было и раньше, но теперь биотехнология вышла на промышленный уровень. Мы здесь определяем схожесть семян. Например, каждый семян у них есть своя схожесть. Первый класс, второй класс, третий класс даем. Бывают семена некондиционные. Это некондиционные, это непригодные к посеву. И даем класс качества, паспорт даем. И на основании этих паспортов они делают ГУ лесного хозяйства, на основании этого паспорта делают посев. Мало кто знал, что перед тем, как пустить корни, растение несколько месяцев находится в пробирках лаборатории. После пробирки материал помещают в контейнер для адаптации. В открытый грунт высаживают только адаптированные саженцы. Доходят они в питомниках и только после этого попадают в лесопосадки. Основной целью нашей лаборатории является получение безвирусного, генетически однородного посадочного материала для дальнейшего массового тиражирования путем микроклонирования. Этот метод один из способов ускоренного вегетативного размножения, при котором сохраняются все основные генетические особенности воспроизводимого растений. Этот метод, несомненно, имеет ряд перед существующими традиционными способами размножения. Суть метода и технология размножения растений сводится к подбору оптимальных по составу питательных сред на каждом этапе клонального размножения. Задача – получить суперсаженцы, способные пустить корни в самых неблагоприятных условиях. Вторым этапом в данном системном подходе является создание центра, семеноводческого центра, где из семян отобранных проращиваются ростки. Затем следующим этапом являются питомники, куда ростки эти пересаживаются. И, соответственно, в питомнике они доводятся до определенного состояния, когда у них повышается уровень приживаемости при пересадке их уже в обычные условия на территории особо охраняемых территорий. То есть таким образом мы обеспечили систему, во-первых, формирования отбора семян, во-первых, редких растений, эндемичных растений, и в том числе тех семян, которые в будущем дадут нам наиболее устойчивые деревья, растения. Только в этом году в Казахстане обещают высадить порядка 244 миллионов деревьев. Надо учитывать, что после пожаров в той же Костанайской области ситуация в лесном фонде страны кардинально изменилась. Нужны перерасчеты и подробный анализ экологического ущерба. Что произойдет с размножением вредителей? Ведь очень большое количество деревьев повреждено. Плюс мы понимаем, что там практически полностью разрушена экосистема. Надо смотреть состояние лесной подстилки. Если мы видим, что практически вся лесная подстилка уничтожена, сгорела и так далее, а там почва песчаная. Ведь сосна у нас осталась только на песчаных почвах. Это тоже может привести к чему? К уменьшению уровня грунтовых вод и другим последствиям. 2 миллиарда деревьев в лесном фонде и 15 миллионов в населенных пунктах. Эта акция может привести к масштабному озеленению страны. Главное – рассмотреть корень проблемы и рационально использовать ресурсы. Проблема заключается в том, что если мы упустим это время, в природе есть такое понятие – природа не терпит пустоты. Соответственно, если леса не успеют восстановиться, на этом месте начнет восстанавливаться степь. То есть эти места будут заняты. Я же вам пример привел. 3 бора у нас уже было с начала 20 века, и она исчезли. На этом месте теперь степь. Соответственно, такая же судьба может ждать и Аман-Карагайские леса. В истории современного Казахстана это, можно сказать, первая подобная программа по озеленению страны. Очень хочется верить, что этот, без преувеличения, стратегический проект не захлебнется в коррупции и его не растопчут дилетанты. К слову, поучаствовать в этой национальной акции могут все желающие. Для этого необходимо, как минимум, беречь то, что уже есть. Включайте экологику.